Вот так вот он мне до пояс. Это у меня куртка. В принципе, он вот такой, огромный и длинный. Ширина у него практически 48 сантиметров, то есть почти 50 сантиметров. И примерно длина у него 104 сантиметра. То есть прилично, да, электрокамин. И самое интересное, мы его заказывали с доставкой. Его еле-еле как грузчики дотаскивали, он весит 98 килограммов. Ну, не считая вот этой коробочки. Вот такой он. Красивенький, хороший. Везде посмотрел на его дефекты, есть какие-либо. Нет, в принципе, пришел он хорошо, гарантии и так далее. Кстати, заказывал я и покупал его в ДНС, я оплачивал его в ДНС. В принципе, там есть камины, вы можете их заказывать и брать. А вот, так что так. Они, конечно, приходят очень долго, но, в принципе, они очень хорошие и делают их отлично.